Так вот, закончилась наша рыбалка. День рыбака. Вот такие экземпляры хорошие. Пару штук есть. Вот. Наверное, штук 7 карасиков. Один окушок более-менее вот попал. И в принципе все. Ну, поздно нашли место карасевое, где карась на этой речке водится. Ну, будем на следующий раз знать. Сразу будем сюда ехать. Карась, конечно, не ахти, худоватый, но какой есть сейчас, надо тем и пользоваться. Всем удачи, ни хвоста, ни чушки.